Добрый день, я Ирина Лисовская, салон Каминов, город Киев. И сегодня я хочу рассказать вам про конвекционную печь-камин Bella 3S от чешской компании Ramatop. Это самая высокая стальная печь в нашем салоне, 1,57 м ее высота. Она идеально подходит для современных интерьеров. Эта печь имеет большое панорамное стекло. Она уникальна размером этого стекла, потому что с учетом рамы это 88 сантиметров, а если говорить о самом стекле, то это высота 79 сантиметров. С точки зрения дизайна у нее очень интересно выполнена ручка, потому что она не выступает за корпус печи, и это очень красиво, лаконично смотрится в дизайне. Такая интересная она по форме. У этой модели, кроме большого панорамного фронтального стекла, есть еще два боковых. Боковые стекла с обеих сторон выполнены двойными. Внутри это прямые стекла, с фасадной части панорамные. Сейчас я вам расскажу секрет, как отрегулировать подачу воздуха на горение. Для этого надо нажать в области логотипа, отщелкивается дровник. И вот здесь есть такой красивый стильный регулятор. Не знаю, чего он здесь прячется. У всех печей Ramatop есть система самозакрывания двери. Когда вы открываете дверь, отпускаете, она сама закрывается. В этой печи есть система Smart Handle. При открытии двери в бок вы фиксируете ручку, и дверь остается в открытом положении, что удобно при эксплуатации. Камера печи футирована рифленым шамотом, дно выполнено из чугуна, а также имеется зольный ящик. В верхней части печи есть ниша под аккумуляцию. При желании вы можете установить аккумуляцию 40 кг весом. И есть такая ручка по задней стенке, которая регулирует, закрывает пластину или открывает. И таким образом регулируется интенсивность набора тепла и отдачи в помещении от аккумуляции. Пока я снимала видео про эту печь, я сама в нее влюбилась, потому что она самая лаконичная печь из всех печей Ramatop. У нее спрятана сама ручка открывания двери, у нее спрятан регулятор подачи воздуха на горение и спрятана ручка на аккумуляцию. Надеюсь, вам понравилось мое видео и вы услышали что-то полезное. Ссылку на детальное описание этой модели, а также наш контактный номер телефона я оставлю в подписи к этому видео.